Тут мне подальше от народа поставили. Здравствуйте. Готов ответить на вопросы. И, наверное, надо не ограничивать там. Не думаю, что сейчас будет. Биринчи радио Назира Молдокулова, урматтуу президент, шайлоонун жыйынтыгы чыккандан кийин өлкөдө кандай маанай, саясий маанай түзүлөрүн жалпы коомчулук карап көңүл борборунда болот. Эгерде кайсыл бир күчтөр саясий баягы чырчуу чыгарам десе, конституциянын гаранты катары сиздин аракетиңиз кандай болот? Эми азыркы конституцияда президент конституциянын гаранты деген сөз жок. Бирок мамлекет башчысы катары соттота чырчуу чыгаргандарды бул жолу каматабыз, күч колдонобуз, ачык айтканда. Добрый день, уважаемый президент. Лена Нечаева, 5 канал. У меня вопрос несложный, но из двух частей. Во-первых, в каждой семье перед выборами складываются особые отношения. Кто-то обсуждает друг с другом, за кого будет голосовать. Некоторые до последнего друг другу даже не говорят, за кого будут голосовать. Как у вас с супругой проходили эти предвыборные, я не знаю, дебаты, разговоры, и с какими мыслями и с какими надеждами вы шли на эти выборы? Спасибо большое. Вам спасибо. Вы знаете, у нас супруга или в семье каких-то разногласий нет по этому поводу, потому что последние 20 с лишним лет я был, вы знаете, основателем, руководителем социал-демократической партии Казахстана. И, конечно же, вправе или, скажем так, в выборе, за кого голосовать в нашей семье, абсолютно нет вопросов или разногласий. С какими надеждами и чувствами я иду? Я, например, последние 2 ночи, конечно, сон плохо идет. Я почему-то вспоминаю прошлые годы. У меня всегда была мечта, всегда было желание сделать по-настоящему честные выборы в стране. Я, например, сегодня вспоминал, как в 2009 году 19 человек получили различные сроки заключения за то, что пытались воспрепятствовать сбросу бюллетеней. Среди них сегодняшний замомбудсмена Гульнара Джангирчиева. Просто за то, что они поймали кого-то с кипой бюллетеней, за это им дали до 4 лет лишения свободы. Это надо помнить. Я об этом помню. И для меня сегодня, конечно же, праздник, потому что иногда просто не верилось в то, что все-таки мы добьемся честных выборов. Что касается, сколько процентов возьмет СДПК, чтобы я знал, что народ поддерживает меня. Вы знаете, я и так знаю, что большинство населения Кыргызстана поддерживает меня. Это показывают опросы, в том числе и института Гэллоп. По даже опросам полугодовой давности было 77%, а сейчас я не думаю, что меньше. Для меня главное сегодня это честные выборы. И надо помнить о том, что для людей все-таки президент и СДПК это не одно и то же. Конечно, для меня очень важно в то же время, чтобы в парламенте я имел твердую опору. Потому что многое из того, что сделано за последние 4 года, я не смог бы сделать, не имея твердой поддержки в парламенте. Но это разные вещи. Я надеюсь, конечно, что и СДПК сегодня получит не 26 мандатов, как 4 года назад, но все это должны решать люди. Для меня главное сегодня это честные выборы. Это честные выборы. Телекомпания ЛТР. Сегодня проводятся выборы с применением современных технологий. Да? И как вы оцениваете подготовки избирательных участков? И вы только что проголосовали, довольны ли самой организацией? Вы знаете, в целом проведена очень большая работа, но техника есть техника, техника будет давать сбои, к этому надо быть готовыми. Но вы знаете, любая дополнительная проверка, которая
создается на пути фальсификации выборов, это плюс. И на это нельзя деньги жалеть. На это нельзя жалеть и время. За это, еще раз повторяю, за это люди погибали, в том числе и в нашей стране. Отсидели в тюрьмах. И на этом нельзя экономить. И люди, которые имеют голову на плечах, они должны это осознавать. Это не прогулка в пивнушку, это выборы будущего страны. Надо относиться ответственно. Конечно, я думаю, что будет с утра уже на нескольких участках не работали там урны или ридеры, но это процесс закономерный, как говорится, первый блин. Но мы должны идти этой дорогой, потому что следующие выборы в стране в 2017 году, выборы президента, это намного более ответственная вещь, потому что парламентские выборы, они все-таки объединяют страну. В каждой партии есть представители всех регионов, всех наций. А президентские выборы, они несут угрозы и раскола, потому что обязательно будут два представителя различных областей, и всякие игры могут пойти. Какой-то из них может себя почувствовать потомком Чингисхана, призвать страну к расколу. Поэтому эти выборы чем важны? Они уже дадут людям уверенность в том, что через 2 года выборы тоже будут точные. То есть человек, получив 14%, не будет кричать о том, что он победил выборы. Поэтому на выборы деньги и время жалеть нельзя. Тем более не забывайте, что 90% расходов на эти выборы были покрыты за счет грантов и поддержки других стран мира. Канеметов, КТРК. Многие партии имеют определенную серьезную финансовую подоснову. Есть информация, что будет сегодня масштабный подкуп населения. Как государство на это будет реагировать? Вы знаете, конечно же, силовики будут с этим бороться. Уже есть такие факты. Вчера были обнаружены. Но я вам так скажу. Вот это все остановить могут только сами люди. Пока люди будут продавать голоса, всегда будут покупатели. И я одно могу сказать. Все-таки страна меняется, люди меняются. Я думаю, со временем и у нас, вот как в той же развитой Европе, даже мысли не будет о том, что кто-то пойдет, какая-то партия, покупать голоса. А пока это такие болезни роста, болезни становления страны. И здесь только одно. Здесь нам поможет только становление страны и становление избирателя, скажем так, возрождение нравственности в стране. Потому что люди, все-таки не забывайте о том, люди 20 лет имеют опыта, когда, как бы они ни голосовали, а итоги выходили другие. Мы прекрасно это помним, и за это людей винить нельзя. Но прошлые выборы, сегодняшние выборы, люди уже понимают, что это на самом деле выборы. Что там не кто-то сидит и записывает потом, кто сколько мандатов получит в парламенте. Это совсем другая ситуация. Бороться с этим надо не силовыми методами, а только путем убеждения. В том числе вы, журналисты, для этого, конечно же, должны очень многое сделать. Я думаю, что со временем это у нас пройдет. Хотя за эти негативные явления силовые структуры будут пресекать, и за это положено и уголовное наказание. Господин президент, Турецкое информационное агентство «Анадолу». У меня 2 вопроса. Первый вопрос. Скажите, пожалуйста, какое различие было, какая разница между этой выборной гонкой и предыдущих выборных гонок? И второй вопрос. Сколько каждый год коалиция не менялась? То есть правило одна лишь партия. Спасибо вам. Чтобы правительство каждый год не менялось, конечно же, в парламенте желательно, чтобы было не более 3 партий. В некоторых странах есть и 4 в Европе. Но Кыргызстан – это как бы страна, в которой только создается партийная система. И здесь, я думаю, мы ничего не сможем сделать. Это болезни роста, они пройдут только со временем. И по большому счету все равно нам важны честные выборы, а не то, чтобы одна партия или один человек, одна семья командовала в стране. Даже если правительство у нас менялось каждый год, вы посмотрите, темпы роста мы практически абсолютно не потеряли. И
за 6% у нас каждый год темпы роста идут. Нам важнее все-таки, чтобы в стране сохранилась и укреплялась настоящая демократия, чтобы в стране было сильное гражданское общество. Что касается отличия этих выборов и предыдущих парламентских выборов, я уж не говорю о тех, которые были при Бакиеве. При Бакиеве таких баннеров вы на улицах не видели, их просто срывали. На телеканалах вы видели только одну партию. Но даже по сравнению с предыдущими выборами мы видим, что появилась настоящая состязательность. Настоящая состязательность. Если вы эти дни включали телевизор, наверное, в глазах рябило. И сейчас, мне кажется, люди уже по-другому относятся, даже чем 5 лет назад. Люди понимают, что они могут повлиять на исход выборов, и от этого будет зависеть их будущее. Большая часть людей это понимает. То есть Бог даст, слава Богу, в Кыргызстане укрепляется демократия, и люди в Кыргызстане, слава Богу, очень быстро меняются. Меняются, причем к лучшему, наше общество становится сильнее. Кайрат Кенжебаев, ЛТР. Алмат Шашанович, бұл партиялардың ошо мамлекеттик структуралык стратегиясынан көчүрүп алгандары программаларын кээ бирөөлөр Россиядан келип партиялардын алгандарына көз карашыңыз кандай? Рахмат. Эми менимче туура нерсе көчүрүп алса, туура эле да, көчүрө берсин. Уважаемый Алмазбек Шашенович, добрый день. Наверное, последний, да, вопрос? Естественно, я, как всегда, завершаю. Вот хотела бы сказать, что я вас от души и от имени всех наших коллег, которые здесь присутствуют, хочу поздравить с проведением таких честных, можно сказать, вот приятным словом, мирных выборов. Потому что мы с вами прошли не одни выборы, работали в разных ситуациях, ситуации были не всегда для нас радужными, спокойными. Поэтому я хочу сказать, я вас поздравляю, я от всех нас вас поздравляю. Спасибо вам большое за вашу работу. Я надеюсь, что сегодняшние выборы будут опять же всему миру показаны как самые честные, демократичные и мирные. Спасибо вам большое. И вам спасибо. Всем вам еще раз спасибо, здоровья, счастья и нашей стране процветания. Куда Жаратканович, Эрильская, Антымак, Эрильская.